привет! С вами Зайка Ми. Сегодня я буду снимать видео. Алиса будет снимать. Мы все будем, 3 девочки, снимать про нашу кошку, как мы за ней ухаживаем. Мы будем ухаживать за всеми животными. Когда мы увидим какую-то бедняжку. Кстати, с вами Алиса и крошка Ми. Ой, Зайка Ми. Вот. Когда я первый раз шла здесь, вот тут шла, и увидела эту кошку, мне стало ее жаль. Я начала строить ей такую маленькую крышу, чтобы когда дождь шел, ее спасал. Потом моя подружка Вика принесла одеяло, чтобы ее укрыть, и ей было тепло. И ковер, чтобы по ней не поползли муравьи. Я еще принесла только что из дома, только что пришла, вот, принесла, вот там, я принесла ей колбасу, которую она съела, сожрала, и она принесла ей сосиску и молоко. Это будет во второй части. И еще я забыла вам сказать, что это кошка деревня. До новых встреч! С вами была Зайка Ми, Алиса и Вика там, вот она. Всем пока! До нового видео! Ставьте лайки!